Hello, Tim. Good morning. Good morning from California. Good morning, good morning. How are you? I'm doing very, very good. I was understanding just a little bit of your Russian. Well, this is good. Among your 75 countries, you visited Ukraine, right? I did. Yeah, I've been to Ukraine. I've been into some of the other places around there, like Estonia and other places, Lithuania. And I love Russian speaking people for sure. Nice. Well, thank you so much. I think it's everybody understood your intention. I will not even translate that. This is great. Well, Tim, first of all, thank you so much for finding time. I know how busy you are, and you've been on the road last 2 weeks as I was following you. And well, thank you. Me and my audience really appreciate it. And I was telling a little bit about you, about how much you traveled, how many people you've helped. And basically today, I'd like to talk about your upcoming book, Miracle Mentality. I read the first chapter. It's absolutely amazing. It's coming beginning of March. And first question is, why Miracle Mentality? If you could tell us a bit about the name, how did you come up with the name? Okay. So when I was a very young boy, we lived in a very common family. Five children, and our house did not have a lot of big dreaming. All right. Ребят, буду переводить. Я задала Тиму вопрос про его книгу. Почему она называется Miracle Mentality? Почему вот волшебное мышление? Да? И он говорит, когда я рос, у нас в семье было 5 детей, мы жили в очень небогатой семье, и у нас не было вот этого мышления, знаете, как мы немного мечтали в семье. So I remember I used to love to watch these shows by Walt Disney. So I was maybe 5 years of age. I would like to watch these shows about Walt Disney, and it created a lot of fantasy in my mind. Я помню, что мне когда было 5 лет, я смотрел прямо телепередачи, шоу, которые устраивал Walt Disney на тот момент, и на меня это очень сильно влияло и влияло на мое воображение. То есть у меня прямо процесс вот мечтания запускался. I said to myself, someday I'm going to go to Disneyland myself. And so when I was 7 years of age, I went to Disneyland and my mind just got very expanded because I saw things I'd never seen before. Beautiful rides, all this excitement, Mickey Mouse, Donald Duck. It was amazing. И я тогда, когда мне было 5 лет, я прямо решил, что я хочу поехать в Диснейленд. И когда мне исполнилось 7, я доехал до Диснейленда, и на меня это очень сильно повлияло. То есть я увидел всю вот эту вот масштабность, красоту, вот эти вот карусели, да, Микки Маусов, и у меня реально расширилось сознание в тот момент. So as I studied this man, Walt Disney, I found that he had said back in the 1930s that I'm going to build me an amusement park and it's going to be magical. And when I read about this, that he had said he's going to make something magical and he did, it really started to get me excited. Вау. И я сейчас рассказываю предысторию, да, что я стала изучать этого человека, Уолта Диснея. Я увидел, что еще в 30-м году, когда он задумывал свой парк, Дисней парк, он задумывал что-то, он говорит, я построю место магическое, я построю волшебное место. И здесь он меня заинтересовал еще больше, почему он именно вот эти слова использовал, магия, волшебство. Okay, so the word magical actually means like a miracle or something extraordinary. Если вы посмотрите, то слово магия, да, или слово чудо, да, это означает что-то сверхординарное, экстраординарное, что-то необычное. And I thought, that's me. I want to be magical. I want to live a life that's not common, regular, ordinary. I want a miracle mentality, a miracle life.
Nice. И я тогда уже понял, что это вообще про меня. Я хочу волшебную жизнь. То есть я хочу, чтобы моя жизнь была неординарной, чтобы была она интересной, и в ней было много чудес и много волшебства. И вот тогда, даже уже тогда у меня создался этот концепт miracle mentality, то есть волшебного мышления. So starting at age 10, Tanya, I began to study people who did great things, like Michelangelo and others, and people who had what I call a miracle mentality. And the more I studied them, I said, I think I can do something too. И уже с 10 лет, Таня, вот хочу тебе сказать, я начал изучать очень выдающихся людей, таких людей, как Микеланджело, например. И чем больше я их изучал, тем больше я понимал, что я тоже хочу, чтобы моя жизнь была значима, чтобы я сделал тоже что-то выдающееся, что-то волшебное в жизни. I believe that every little child believes that they are supposed to do something that is miraculous. When I speak at schools, little children tell me, I want to be a ballerina. I want to be a professional athlete. They are all talking about miracle dreams when they're little. И я верю в то, что дети как раз-таки, они сохраняют вот этот волшебный подход к жизни, то есть вот это волшебное мышление, потому что когда я даже выступаю перед маленькими детьми в школах, в садах, да, и с ними общаюсь, и спрашиваю у них, чем ты, как ты хочешь, кем ты хочешь быть, и дети мне говорят, я хочу быть балериной, или я хочу быть профессиональным спортсменом, и эти дети, они действительно, они в это верят, они верят в волшебство, что это получится. And many times when we get older, there are people who begin to tell us, oh, you cannot live this way. People in Moscow, they cannot live this way. People in Kiev cannot live this way. People in Los Angeles cannot live this way. And they try to push down your miracle mentality. Right, right. И, ребят, что происходит? Когда дети вырастают, и на себя посмотрим, да, то же самое происходит. Мы, ну, наш внешний мир нам мешает проявлять вот это вот волшебное мышление, вот этот miracle mentality, да, что мы ожидаем чудес по жизни, да. Этого становится все меньше и меньше. То есть все нам говорит о том, что чудеса невозможны ни в Москве, ни в Киеве, ни в Лос-Анджелесе, да, что все, как это, становится обычно, обычно и ординарно. So, Tanya, I began to believe in miracles, expect miracles. So, you, one thing, you have to believe in them. Secondly, you have to expect them. И поэтому я просто сделал две вещи. Я начал верить в чудеса, и я ожидал чудеса. То есть я ожидал, что чудеса произойдут. Это были мои expectations, мои ожидания. То есть вот он говорит, два шага. Верить и ожидать, что они действительно будут. And that's what all my friends say about me. They say, ever since Tim Story was little, he had a look in his eye. He believed in miracles. He expected miracles. And I believe it's because of this kind of thinking that my life is doing what it's doing today. И все мои друзья всегда мне, ну, они скажут, что у Тима с самых ранних лет был вот этот взгляд горящий, который верил на самом деле в хорошее, верил в то, что произойдут те вещи, которые должны произойти. И я честно считаю, что все, чего я достиг по жизни, благодаря вот этому мышлению, тому менталитету, который я выстраивал уже с самых малых лет. Wow. So people who think like this, Tanya, ой-ой-ой, look at my life. What they need to do is they begin to think about things that are miraculous. Think about things that are greater than them and begin to change their mindset. Even though you're in a tough situation, believe that you are greater than that tough situation. And that's what I began to do. And I began to manifest what I was thinking. Nice. И что Тим говорит, что понятно, что есть люди, да, которые сейчас находятся в ситуации, что ой-ой-ой, все плохо, ребят, первое, что нужно делать, это работать над своим подходом, начинайте верить в то, что хорошее существует, чудеса существуют, начинайте менять свой менталитет, и я вам могу сказать, что ваши мысли будут трансформироваться в то, что вы имеете по жизни. We all go through pain, we all go through difficulty, but in the midst of pain and difficulty, we still have our mentality.
То есть, конечно, если смотреть на жизнь, мы все проходим через боль, да, мы все проходим через сложности. Но если мы посмотрим сквозь эти вещи, сквозь боль, сквозь сложности, мы увидим, что наше мышление, да, и вера в чудеса, она сохранена, она есть, она никуда не делась, она есть в нас. So you believe in miracles, then you expect miracles, and then you become a miracle. Поэтому есть еще третий шаг. Первый шаг, да, это вы верите в чудеса. Второе, это вы ожидаете чудес от жизни. И третий шаг, вы становитесь чудом. And that is what's happening to your life. You have become a miracle, and now you are helping thousands and thousands of people to have better lives. I have become a miracle, and I'm helping thousands of people to have better lives. So it's good to become a miracle. Поэтому стать чудом – это хорошо, Таня. Вот ты про себя можешь сказать, что ты чудо, потому что ты стала чудом, ты помогаешь тысячам людей. Я стал чудом своего рода, я помогаю тысячам людей. И это хорошо, мы реально можем создавать этих чудес больше. Absolutely, Tim. I so much agree with you. Like, everything you said, that's amazing. I was talking to some little boys the other day, and they had seen me speak, and they were so excited, but they were small, 5 years of age. And one little kid said, Tim Story, I know you are friends with Iron Man. Are you a superhero yourself? And I said, yes. И я недавно выступал, и меня слушали ребята, маленькие дети, там кому-то 5, кому-то 6, где-то 5 лет, и один мальчик ко мне подошел и говорит, Тим, вы же дружите с Железным Человеком, да, Железный Человек, я говорила, да, это Роберт Дауни-младший. И он говорит, ну да, он говорит, то есть, а вы тоже тогда супергерой, если он же Железный Человек, вы тоже, получается, супергерой с невероятными способностями? И я просто ему ответил, да. Yeah, absolutely. You have to own it. You have to own it. And so for everybody that is watching, you know, when people try to push you down, sometimes it's not their fault. It's their limited mentality. But you know in your heart and you know in your mind that you are special. That you were created to do something wonderful. And that is my new book, Miracle Mentality, teaching you how to release the wonderful that is in your soul. И, вау, ребята, и на самом деле каждый из вас имеет вот эту, вот этот вот подход, вот этот менталитет, вот это чудо, да, которое, что вы хотите, чем вы хотите заниматься. И если люди вам говорят, что вы не правы, вам не нужно туда идти, еще что-то, ну, они просто сами заблудились в жизни. И на самом деле моя книга, она именно про то, как высвободить в себе, найти в себе вот эти вот, знаете, изначальные ваши желания, что вы хотите делать, чтобы вы занимались тем, чтобы вот это, этих чудес было у вас в жизни много. Nice. Very nice. So let me ask you so, a question. Yeah. I'm going to ask you a question, and then you answer it in Russian. So okay. I think one reason that you decided to help people is because you want to help those lives get better. Is that correct? И Тим задал вопрос. Он говорит, я тебе сейчас задам вопрос, а ты ответь на русском. Что одна из... Почему ты лично, Таня, решила помогать людям? Ты же хочешь, чтобы... Ну, причина в том, чтобы их жизни улучшались, правильно? Absolutely correct, yes. A miracle thinker, miracle in your mind, a miracle in your soul, you want to release miracles. And so I want them to have a miracle mentality so they can begin to release miracles everywhere they go. And that's what you are doing. You are releasing miracles everywhere you go. Wow, thank you. И по сути, говорит книга, как раз об этом, чтобы каждый человек мог создавать чудеса вокруг себя, потому что когда вы помогаете людям, вы влияете на жизнь других людей, вы создаете чудеса, вы влияете на то, чтобы у них в жизни эти чудеса начинали происходить. И моя книга именно об этом, чтобы каждый человек мог найти в себе вот этот ресурс. The idea is that it's possible for anyone. If you've been divorced, you can still have a miracle mindset. If you've been abused, you can have a miracle mindset. If you're lonely, you could have a miracle mindset. And I really challenge you to change your mindset and to think about positive things that will take you to more positive places.
И я могу сказать, что такое волшебное мышление, на него способны все, неважно, через какую часть жизни вы сейчас проходите. Возможно, вы в разводе, возможно, у вас сложная ситуация в жизни, вы чувствуете себя одиноко, вы в тупике. На самом деле, все, что нужно сделать, это найти вот этот источник, и каждый может действительно поменять свою жизнь, потому что в данном случае я просто вам говорю о том, что способен на это каждый. Tanya, my dreams are not just to make my dreams come true, because so many of them have come true already. What I enjoy doing is what you're doing, and that is to make people better. And not to make them perfect, but to help make them better. And that brings a lot of joy to my life, to help people become better. И я могу сказать, что то, что мне приносит огромное удовольствие, и, Таня, это то, что ты тоже делаешь, да, и это действительно влиять на жизнь других людей, помогать другим людям, потому что все остальные материальные блага, у меня очень много, я своих целей достиг, то есть здесь уже другой абсолютно уровень, когда ты действительно смотришь, на сколько жизни ты можешь повлиять. Absolutely, Tim, I so much agree with you. Yeah. So, you mentioned that... Well, thank you very much. It was actually a great explanation about this miracle mentality name, and I'm sure everybody is very excited. Before I go to the next question, could you tell my audience where they can get the book? You know, I know there is a free chapter available. You know, what can they do to get it? Yeah, the best way is to just go to my website, timstory.com. Mm-hmm. It's timstory.com, and you can put it there. In the post, just timstory.com, and you can get a free chapter for this. But also for your followers, I might offer something else free. We'll talk about this. Yeah, because I love what you're doing. And so I'm going to talk to my team. But if you go to timstory.com, but for those that are watching today, I'm going to give them a free gift. Wow. Okay, good. First of all, absolutely, I will post, okay, guys, I will post the website in my stories, and you will see, I will translate that. Что сказал Тим? Он говорит, что, во-первых, мне очень нравится, Таня, что ты делаешь, твоя аудитория просто невероятная, поэтому у меня помимо того, что я дам ссылку на бесплатную главу моей книги, которая еще выйдет в марте только, вы сможете ее прочитать и предзаказать потом, но я еще и подарю подарок всем, кто был на сегодняшнем эфире. Вот, я просто очень удивилась, и это здорово. That's great, Tim. Thanks so much. Well, I'll tell you what I want to give. I want to give a video course. It usually costs $100, but for those that are watching now, I'm going to give it for free. And because it's in English, and if you want to learn English, you're going to get better in English by watching me. And it's an e-course. So my team will send it to you, then you send it to whoever you need to send it to. Вау. И, ребят, курс, который Тим хочет подарить, это курс, который у него продается за $100. Он всем моим участникам эфира даст его бесплатно. Более того, вы сможете эту ссылку на курс переслать всем своим знакомым, друзьям, потому что это, ну, вам подарок и, в принципе, для всего вашего окружения. И так как вы учите английский, для вашего английского это будет просто еще и тоже плюс. Как я всегда, ребята, я говорю, да, сочетание английского и мотивации. As I always say to my clients, when you find that English helps you to get better, to get access to information, to get access to great minds, well, thank you so much for supporting my message. That's unbelievable. Thanks, Tim. Yeah, I really appreciate it. I believe in you. I believe in your message, in your family, and what you're doing, and I believe in the people that are watching right now, and all those that will continue to watch from my following and your following, that, you know, by having a miracle mindset, we can change so many people, because then it can happen to your brother, it can happen to your children, it can happen to your mother, to your father. So this message to me is like a mission, yeah. Вау. Я сказала, Тим, спасибо, что вы поддерживаете мою идею. Он говорит, мне очень нравится, что ты делаешь. И я действительно готов помогать. И я могу сказать, что вот просто вот этот менталитет волшебства, когда мы создаем волшебство вокруг себя, мы никогда не знаем, какой эффект это создаст у нашей семьи, у наших знакомых, друзей, у наших партнеров. Поэтому я делаю это с удовольствием. Thank you so much, Tim. That's great.
All right. The next question I have is, you mentioned that when people grow up, they start to have less and less of this miracle mentality. Could you give maybe one tip or a couple of tips what my audience can do right now to try to tap into this miracle mentality? Maybe questions they can ask themselves, or, you know, something you feel like advising. There are three ways that you learn, Tanya. Number one is through education. The other is through observation, what we see. And the third is conversation. Я задала следующий вопрос. Я говорю, Тим, вы вот сказали о том, что у детей есть вот это вот волшебство, в которое они верят, вот они могут мечтать и так далее, но с возрастом люди теряют эту способность. Что вы можете сказать сейчас рекомендация моим слушателям, как, по крайней мере, уже начать из себя вытаскивать вот это вот волшебство? И Тим сказал, есть три способа чему-то научиться. Да? Первое – это получить образование в какой-то области, второе – это наблюдать за какой-то областью, и третье – это общаться с человеком, то есть за счет conversation, за счет общения. So, it's important, number one, to read the right things. Like, there's so many amazing books, like Think and Grow Rich, that make you think a certain way. That's education. But also, conversation is good. Like, I really believe that just by this conversation right now, a lot of people are being stirred in their spirit. Their heart is being stirred up right now. So conversation, make sure you have conversations with people who have a strong miracle mentality. Wow, that's strong. То есть, во-первых, он говорит, почему я про это говорю. Есть вот как образование, да, education. Что это значит? Что вы можете получить доступ к своему вот этому волшебному мышлению, да, за счет того, что вы читаете, образовываете себя, да. Есть много книг, которые написаны на эту тему, например, «Думай богатей», да, Наполеон Хилл, многие другие, которые заставляют вас думать определенными категориями, правильными категориями. Второе, да, когда вы даже, я верю в то, что даже если вы сейчас присутствуете на этом эфире, возможно, у кого-то из вас уже внутри вы чувствуете, что это то, что вам нужно было услышать. Вы уже начинаете меняться. Это уже начинает вас вызывать определенную правильную реакцию. И, как говорится, процесс пошел. Поставьте лайки, друзья, сердечки, если это так и есть. Вот. И вот это то, как вы должны себя окружать. Да, это разговоры с людьми, которые нацелены на такое же мышление. Да, они хотят, они ожидают чудес в жизни, они верят в чудеса. So the third way you learn is through observation. And that's where I started to get a miracle mentality. I started to follow other people and watch them and observe them and say, hey, if they can do it, I can do it. If they can do it, I can do it. So you need to begin to observe other people who have this miracle mentality and miracle lifestyle. И, ребят, третий, да, подход – это наблюдение, то есть наблюдайте, следите за людьми, которые, как вы считаете, раскрывают свой потенциал вот этого волшебного мышления, они создают вот волшебство в своей жизни, улучшают жизнь других людей, и просто наблюдайте за ними. Это то, как я развил в себе, да, эту способность. That's why I think it's very important to follow people like you, Tim. So I really advise you guys to follow Tim. That's definitely first thing you should do. Well, thank yeah. you. Yeah, absolutely. All right, so observation, education, and conversation. Three things. Yeah. Yeah, so very important, and that's the strength of my life, is that that's one reason I like to dialogue with people like you, because you can teach me about things that I don't know. I don't know about St. Petersburg, Russia. And so I like to dialogue with people who know things that I don't know. I've studied things like Russian ballet. People don't understand this. I know a little bit about some Russian writers. I forget their names. Russian art, because of the different friends that I know that speak Russian. So, yeah, conversation, wow. It can really change your mind. True, I believe that 100%. Ребят, то есть, вот он говорит, отдельный акцент я делаю именно на общение с правильными людьми, потому что я обожаю общаться, быть в диалоге с такими людьми, как ты, Таня. Потому что я понимаю, что ты меня можешь научить чему-то, что я не знаю, потому что я не знаю много про Санкт-Петербург, да. Тем не менее, я изучал и российское искусство, да, и знаю про балет немного, знаю про определенные вещи, потому что у меня деятельность с этим связана. Но есть еще столько вещей, которые я не знаю. Поэтому цените общение с людьми, друзья. Это очень-очень важно. Well, thank you, Tim. Thanks. So,
I know my next question is, I know you're very often referred to as the comeback coach. And I think it's a great, like it related to me very much. When I first heard it, I was like, oh my God, this is something, you know? And so could you just explain us what exactly does it mean? Like, what is the deep meaning of this comeback thing? Well, I think that, you know, all of us at one time have momentum in our life, but then something comes an interruption. And it could be like your family's divorce or something that happens when you're little. So you have momentum and then something interrupts it. And then now you have a, what I call a setback. Go ahead and say that, and then I'll explain more. Sure, sure. И я задала такой вопрос. Я говорю, Тим, про вас вообще вот в прессе везде говорят, как вот у вас такое позиционирование, как коуч по возвращению, то есть comeback coach это называется по-английски. Я говорю, почему? То есть вот что это значит? Он говорит, смотрите, каждый человек, когда он живет в жизни, у него есть определенная движущая сила, когда он развивается, да, у него все идет в жизни. И потом что-то происходит и его останавливает. То есть происходит какое-то, знаете, какая-то неприятная ситуация в жизни, да, что жизнь как бы тормозится. Возможно, это еще в детстве произошло, когда родители развелись, например, да, или что-то в семье произошло, и человек перестал как бы расти дальше. Okay, so now you have to then say, how do I get my comeback? And so I begin to study this for over 20 years. The number one, to get a comeback, you have to become awake. Okay, you have to become awake. And then the second thing you need to do is find the right people in your life that can help to pull you out of your setback. Nice. Если, друзья, вы увидели, что вы в такой ситуации находитесь, то, естественно, надо как бы вернуться и получить обратно эту движущую силу по жизни. Понимаете, да, о чем я говорю? Поэтому comeback coach называется, потому что это возвращаешь себя на вот эту вот движущую волну, движущую силу. И есть две вещи, которые здесь нужно сделать, да, чтобы вот это возвращение к вам произошло. Первое – это проснуться, wake up, да, понять, что так, мне надо что-то с этим сделать. И второе – найти людей, которые помогут вам вытащить вас из того, что вы находитесь. То есть за счет просто того, что они, ну вот за счет того, что они вас окружают, они это помогут сделать. Okay, so then, Tanya, once you find the right people, then you need the right plan. See, a lot of people have the right people, but they don't have the right plan. And this is where I'm really good. And, you know, I work with over 300 celebrities. And the biggest in the world, not just the Hollywood ones. Yeah. And the reason they come to me is I'm good with the plan. What is next? What is my comeback plan? If you want a comeback plan, keep following Tim's story. Абсолютно. И Тим сказал такую вещь, он говорит, и дальше, когда вы проснулись, да, что вам надо вообще приходить в себя, да, и обратно возвращаться на в свое движение, вы нашли людей, которых вы себя окружили, которые вас помогут вытащить из этого. И следующее – это план, да, и именно с точки зрения плана того, как вы будете возвращаться, да, здесь как раз я просто, ну, супер, у меня уже супер эксперт, и на самом деле в моих клиентах более 300 знаменитых личностей не только в Голливуде, но и по всему миру. Почему? Почему они ко мне приходят? Потому что я как раз так говорю, какой план? И мы с ними вместе этот план разрабатываем. То есть что они могут сделать? So basically, that's amazing. Like, celebrities come to you because they need a hand. Like, even though they seems like everything is going right, like they have the money, they have this fame, but still, they can also lose this momentum. Like, it can happen to anyone, right? Like, yes, it doesn't matter. They face so much rejection because maybe one movie will do very well in the movie theaters, and then maybe three movies in a row will do terrible. And so I work with, you know, the biggest stars in the world and the biggest athletes in the world because many of them get injured and go through things. So as you're saying, everybody goes through something. But watch this. But once you have the right partners and the right plans, you need the right principles. So tell them that. You have to have the right principles. Absolutely. И смотрите, ребят, что я сказала. Я говорю, селебрити, вроде все у них хорошо, да, знаменитости, у них успех, деньги и так далее.
тем не менее, у них тоже бывают неудачи, и тоже им нужно как-то возвращаться. Он говорит, 100%, вы знаете, сколько у них отказов по жизни? У них может быть одно кино выстрелить, а второе вообще никак не выстрелить, да, и будет прям такой застой по жизни и так далее. Поэтому им постоянно надо двигаться вперед. И помимо того, что им нужен план, и вообще всем, на самом деле, неважно, ты правильно, говорит, Таня, сказала, у людей, неважно, в какой социальной категории они находятся, все мы сталкиваемся с проблемами. И помимо того, что нужен план, еще нужны правильные принципы. Now, here's what I know you have, and I know I have. The next step and the last step is you have to be persistent. Persistent means you have like a courage on the inside, that no matter what you go through, you're going to push and push and push and push. So every one of you that are watching, you could become awake, then you could have the right partners, then you could have the right principles, but you have to be persistent. You have to be strong and just keep pushing through. No matter what comes your way, push through, push through, push through. And the miracle mentality is going to help you with this. Great. И принципы, да, про принципы он говорит, что принципы, которые помогают вам по жизни. Вот я знаю, что у меня принципы есть, Тань, по тебе видно, что у тебя есть принципы, которые тебе помогают в жизни. И дальше очень важно, чтобы вот вы окружили себя людьми, да, у вас есть план, у вас есть принципы, по которым вы живете. И теперь самое важное, друзья, это продолжать, это настойчивость, это persistence, когда вы, несмотря ни на что, просто идете вперед. И для того, чтобы можно было вот так вот прошибать стены, да, как раз вот моя книга Miracle Mentality, она очень помогает справляться вот морально, да, с вот этими всеми вещами и понимать, что двигаясь таким образом, вы достигнете любой цели. Okay, wow, if you like, that's great. If you like what me and Tanya are talking about, I like emojis, Tanya. They need to send some emojis. I love emojis. Oh, that's, yeah, absolutely, I will. It's comments off, so I turn off the comments. I will turn yes. them on right now. Okay, good. I'm turning them on. I'd love to see those, when those emojis start coming. Oh, I get excited. Ребята, слышали все, что нужно делать? Быстро эмоджи. Если вам сейчас полезно, то, о чем говорит Тим, я включила комментарии, быстро пишем много эмоджи, впечатлительных эмоджи, лайков, комментов. Тим сказал, что он смотрит, оценивает по количеству эмоджи именно, да, это картиночек, которые вот сейчас уже вижу, активно пошли. Все, отлично. So they're loving what we're talking about. They're loving this because they know it's true about themselves. They were never supposed to live a small life. Ой, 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 ой. Get back up. Get up. Wake up. Get stronger. You're going to have a great December and a great January. Wow, I love that, I love that. И, ребят, причина, почему вам это сейчас нравится и заходит, потому что вы понимаете, что это правда про вас, осознайте это, проснитесь, это вы. Вы реально можете создавать чудеса в жизни, вы реально можете достичь все, чего вы хотите. И на самом деле у вас будет классный конец ноября, классный декабрь и классный следующий год. То есть просто вы должны вот это принять, проснитесь, это про вас. Вау. Wow. Yes. Wake so up. Yeah. People love it. People wake love up. It. It's time yeah, to yeah. rise. This is a time in the midst of a pandemic, in the midst of COVID-19, you still have your mindset. Nobody can take away that mindset. And that mindset can get you anywhere. It took me around the world. It took me into this amazing life. The mindset can change your life. Ребята, именно ваш подход, ваше мышление, менталитет проведет вас через все пандемии, COVID-19, любые вообще проблемы в жизни. Если у вас есть правильное, волшебное мышление и вообще правильно настроенное на будущее, вам ничего не страшно, вы должны это понимать. И я могу сказать, что я это развил, кучу людей это развили, и вы тоже сможете это сделать. Great team, great. Thank you so much. Yeah, I see that my audience is loving it. So, a question, you mentioned the gift, like this course, right? So what do they need to do to access? Like, you will let me know what they will need to do, or how are we going to do this? Let's do it, because I care about you and your family so much. You tell them what to do. My office will send you the course for free, okay? I want nothing for it.
I want nothing but to know that people's lives are getting better. I'm going to send you a course on how to make your dreams come true. And this is going to help change their lives. Да, ребята, я объявлю, что нужно сделать, чтобы получить бесплатно курс Тима, как сделать так, чтобы ваши мечты реализовывались, и как действительно начать уже создавать вот этот правильный менталитет и правильный подход. Вот, я объявлю, да, ты мне скажешь, что нужно сделать, и у вас будет эта возможность. Yeah, and then when the book comes out in March, Miracle Mentality, I think it's good for your English to buy the book. You can get the book. And Tanya will tell you how to do that. But I'm here today because I love you people and I believe in your life, I believe in your dream. И, ребят, когда выйдет моя книга в марте, да, вы уже, во-первых, первую главу прочитать можете, она уже есть, то есть я сайт скину тоже, teamstory.com, вы можете уже сейчас зайти, и на самом деле все это будет не только хорошо для вашего английского, но и для вашей жизни, потому что это то, что действительно вам нужно. И я верю в вас, верю в то, что у вас все получится. Tim, thank you so much. I think you inspired hundreds of people right now, and a lot of people will see the recording because I'm going to post it on my feed, and normally I have like about 10,000 plus minus views, so this is amazing. Yeah, you know, because of what you're doing, we're going to post it on our site too, and so that's going to be a double powerful post. Yes. And then everybody that's watching today, make sure watch and follow us on Instagram. That's Tim Story Official. Tim Story Official on Instagram. And continue to support Tanya and what she's doing. She's changing lives. Look how happy she looks. Look at her face. Ребята, подписывайтесь на нас, подписывайтесь на Таню, подписывайтесь на меня, Team Story Official, и поддерживайте Таню, пожалуйста, поддерживайте, просто посмотрите на нее, насколько она вообще happy, и насколько она выглядит довольной. Well, thank you so much, Tim, you made my day, I think you made my, you know, end of the year, for sure. Thanks so much. You know, I love your, I've been following you for quite some time, and now I'm also a part of this World Shaker Network. Maybe you can also tell us a little bit about that, but I love your statement that you guys need to connect to power. Like, connection to power will bring miracles. Like, this is so much true for me. Yeah, so this is a very unusual thing, and I'll just take a minute about this. Is it every Monday night, I talk to people on Zoom, and each group is only 100 people. So if we get a large Russian-speaking group, I might even have you help me with it, but it's only $20 US a month, and I'm on every week, every Monday, Tim Story, talking to you about how to become great in your life for 1 hour. And so it's 6 p.m., Pacific time, but if you miss it because you're asleep in the place you live, we send you the recording. But oh, it's beautiful. It's 100 people in each class, and we get taught, and then we learn, and we grow, and it's, I call it the World Shaker Society. It's a society of world shakers. So Tanya, can you make sure and tell your people how to do that? You can send them information? Yes, I will, absolutely I will. Ребят, я тоже переведу, да, что у Тима также есть закрытое такое сообщество World Shakers Society, что значит, что это сообщество людей, которые, как это, сотрясают мир, то есть которые реально влияют на то, что в мире происходит, да, слово world, мир, shake, трясти, да, вот, и он говорит, да, у меня каждый понедельник я провожу Zoom закрытые звонки, всего там группа 100 человек, вот, мы делаем их на английском, но если даже группа русскоговорящих наберется, мы можем делать и на русском с переводом, вот, поэтому, в принципе, стоимость, говорит, порядка $20 в месяц, то есть это просто моя помощь людям, вот, за то, что вот, ну, я делюсь своими успешными действиями, мы обсуждаем, у нас там много, как говорится, общения. Yeah, that's an amazing format, I love it, yeah, I watched some recordings, so, yeah, I'm gonna tell my guys what to do. I will be on even this Monday, every Monday, talking just like this, giving you notes,
and bringing the greatness out of you and the right mentality. But keep following Tanya. Tell more people. Tell them about what happened today. And let's keep changing people's lives. И, ребят, да, мы будем рассказывать, да, что у нас происходит, подписывайтесь, да, и поддерживайте Таню, расскажите об этом прямом эфире своим друзьям, пусть они посмотрят. Давайте влиять и раскрывать потенциал у большего количества людей, чтобы чудес у нас в жизни было гораздо больше. Well, thank you so much, Tim, I really appreciate you. My guys are so happy, I can see this here with the hearts and comments and everything. You have a great day, and I'm sure we will, we will see other ways how we can, help each other and support each other, because you are doing an incredible job, and you're an example for me. Thank you so much for, being you and doing what you're doing. Thank you. Nice being with you. See you soon. Bye-bye. See you soon, team. Have a great one. Ребята, ну что, спасибо вам за обратную связь. Я вижу, тут взорвались просто комментарии. Очень классно, супер. Вот такие у меня гости, друзья. Я, если честно, вообще сама в шоке, я про это говорила, вот, в положительном плане, потому что действительно единомышленники, они есть везде, они есть по всему миру, и если вы чувствуете и знаете, что вы хотите большего от жизни, вы понимаете, что вы можете сделать больше, друзья, Тим дал вам действительно очень классную последовательность, да, во-первых, осознайте это, wake up, проснитесь, вот, это первое, во-вторых, найдите единомышленников, тех людей, которые будут вас поддерживать, а не которые будут смеяться и говорить о том, что ты тут придумал, да, вот, Тим действительно уникальный человек. Третье, это поймите, какой у вас план, что нужно, каких навыков вам, возможно, не хватает, да, Тим говорил про education, observation, conversation, гениально, очень просто, да, что вам нужно, какое образование получить, образование не обязательно формальное, возможно, вам нужно книги прочитать или курсы пройти, навык какой-то получить, английский, например, освоить, понимаете, потому что английский двери открывает, это тоже навык. Дальше, наблюдайте, что делают успешные люди, подписывайтесь на успешных людей, вот принимайте и общение, да, conversation, принимайте общение, участие вот в таких вот прямых эфирах, в закрытых там зум-звонках, пользуйтесь всеми возможностями, чтобы окружить себя вот этим менталитетом, людьми с таким подходом. И вы знаете, даже тот факт, что Тим сказал о том, что, ребят, ну, у нас у всех может быть классный месяц, а у меня вопрос к вам. Да, Нина пишет, день удался. Согласна полностью, у меня тоже. Вот у меня вопрос к вам. А вы думаете о том, у вас есть такая мысль, что у меня декабрь будет классный по всем областям жизни? И в семейной жизни, и в финансовой жизни, и вообще и с друзьями. То есть у меня будет просто супер насыщенный месяц. Я вам могу сказать, что если вы в своих мыслях даже это не создаете, то как вы ожидаете, что ваша жизнь будет miracle? Что там чудеса будут происходить, понимаете? И вот это то, о чем сегодня говорил Тим. Мне на самом деле, я его пригласила, потому что мне настолько близко его, вот этот месседж, вот этот его, как раз его сообщение, которое он доносит, и его основные. Я его книгу прочитала просто запоем. И поэтому я говорю, давай сделаем эфир про новую книгу. Вот, поэтому, ребят, я рада, что вам понравилось. Я очень надеюсь, что вы сделали сегодня правильные, да, правильные выводы. Да, Ксения пишет, курс же на носу. Да, кстати, ребят, все, кто здесь участники моего курса, говорим, как они, мы начинаем уже в пятницу, да, поэтому обязательно записывайтесь, если вы еще не записались, у нас черная пятница идет, очень классные условия на сайте, заходите на мой сайт шапки профиля, там все условия, и, конечно, двигайтесь в английском, друзья, английский, без знания языка я бы не смогла общаться с такими умами. Ну, не смогла бы, как бы я ни хотела, понимаете? Вот, поэтому поставьте себе цель, двигайтесь, пусть это займет год, пусть это займет полтора года, пусть это займет два года, но представьте, если через два года вы, например, сейчас ноль, вы сможете общаться уверенно на английском, стоит ли это того? Начинайте уже сейчас, помните, Тим говорил, первое – это проснитесь, да, придите в себя, так, мне надо что-то менять, да, дальше план, люди, вы окружаете себя людьми, я хороший человек, чтобы быть в окружении меня, с точки зрения не только языка на самом деле. Знаете, я очень хорошо понимаю, о чем говорит Тим, потому что люди, которые хотят помогать другим, менять жизни людей, их видно сразу. И это не только в их деятельности транслируется. Даже общаясь с этими людьми, у вас уже начинает идти процесс того, что у меня в жизни может что-то быть по-другому. Согласны с этим, друзья? Поэтому окружайте себя позитивными людьми, которые ориентированы на результат, которые готовы вам помочь. И дальше вам просто нужен план.
план и настойчивость движения по этому плану. Поэтому я вам дам все ссылки, про которые говорил Тим. Мне нужно с его командой скоординировать, что конкретно, куда вам нужно там оставить заявку, на какую почту написать, чтобы запросить участие в курсе, да. Вот, но я, друзья, буду с вами сейчас прощаться. Thank you so much. Спасибо вам огромное. Я была сегодня очень рада. Для меня сама эта встреча, я, если честно, переживала и готовилась, и, ну, как это, впервые, знаете, то есть, ну, это всегда классно. Я думаю, что с Тимом мы будем сотрудничать, потому что у нас цели очень с ним схожи. И, как видите, он тоже нашу деятельность очень поддерживает, хотя мы в данном случае вот только начали, да, взаимодействовать. Это тоже очень интересно. Супер, да, да, спасибо. Спасибо вам, что пришли, друзья, выделили время. Прощаюсь, эфир будет сохранен, вы сможете его пересмотреть. Действительно, Тим прав, пересылайте его другим людям. Возможно, кому-то нужно это услышать прямо сейчас, да, что чуть-чуть надо больше поверить в чудеса, друзья, чуть-чуть надо представить себя ребенком. Помните, когда мы были ребенком, когда мы были маленькими, мы с удовольствием смотрели на мир вокруг нас, нам было все интересно, мы хотели учиться, и на самом деле ничего не поменялось. Поменялось только наше вот здесь вот отношение, и все. Если мы это отношение восстановим к жизни, это интерес к жизни и веру вот как бы в будущее, веру в чудеса, это очень много может поменять в жизни. Okay? Thank you so much. Thank you. I see your comments, guys. I really appreciate it. I really appreciate it. Thank you so much. I really hope we change something today. Я очень надеюсь, что мы сегодня что-то поменяли. Да, Ксения, курс начинается 27 ноября, все верно. All right. Okay, guys. Bye-bye.